Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, что это? Ой, меня уже снимают. Привет всем. Вы на канале Kids. Я очень хочу поиграть в рыцарей. Такой шлем себе сделал. Но я хочу себе друга миньона. Может ты можешь мне помочь? Да, конечно я могу тебе помочь. Сейчас Позовем грузовичка Лёну. Лёля, я тут. Опять миньона собрали сделать. Да. Вот, миньоны, скотч и ножницы. Это все, что нам понадобится. Я тогда еду. Пока. Так, выбираем миньона. Боб. Эм, я хочу этого такого маленького и смешного. А еще имя я ему придумаю сам. Хорошо. Вырезаем. И аккуратно. Ножки маленькие. Он правда очень смешной. Хорошо. И такие маленькие ручки. Очень интересно он еще смотрит. Глаза. Ну вот тоже вот -то цветные, один зеленый, а другой коричневый кажется. Не так ли? Мне кажется так. Хорошо. Дальше. Мы вырезали почти его всего уже. Так. И мы закончили. О, я уже могу с ним говорить. Нет, нет, подожди. Ты что, ли забыл, как мы делали тебя? Ведь ему надо еще приклеить такую веревочку. Ну, вырезаем веревочку. Два. Как красиво у нас получается веревка. Прям по всем контурам. Вот так. Мусор убираем. Ну, Переворачиваемся немножечко. Так, отгибаем. Так, ну что-то вроде так. Ага, хорошо, берем скотч. красиво приклеиваем первую сторону. Отрезаем. Угу. Сейчас красиво приклеиваем вторую сторону. Прелесть, просто прелесть. отрезаем и закручиваем скотч нам не понадобится так вот он уже готов а ты Боб а ты уже придумал его ему и не да я думаю он будет Стив привет Стив привет Боб ты должен со мной дружить. Хорошо. Ты такой миленький. Пока. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал Кии.